Ну, пока нам пытаются настроить презентацию, давайте немножко поговорим. Я предлагаю отвлечься от таких серьезных тем и ближайшие 10 минут посвятить теме, которая на первый взгляд кажется такой несерьезной, но с моей профессиональной точки зрения она очень интересна. Это, собственно, игры. Чем игры интересны в сфере IT для программирования, это то, что Люди вашего возраста и помладше, очень часто именно игры являются среди них тем толчком, который цепляет их и заинтересовывает в том, чтобы начать развиваться в программировании. То есть вы ставите какую-то игрушку, вы играете, она вас заинтересовывает, вам становится интересно, «Хм, а может я могу ее как-то взломать, а то как-то вот что-то медленно качаюсь, да, хочется как-то больше денег иметь. Или наоборот вы думаете, блин, а вот я бы сделал лучше, вот тут бы не хватает такой фичи, я хочу ее написать, давайте сделаю сам. И вы начинаете об этом разбираться, вы начинаете думать, как же можно свою игру сделать, и это потом вас подталкивает к тому, что, блин, а вот сейчас скоро уже 11 класс заканчивается, пойду-ка я учиться делать игры. И первый вопрос, который вы хотите узнать ответ, а есть ли вообще перспектива у нас, например, там, в стране, для того, чтобы вот закончить, где-то там обучиться и пойти работать. В связи с этим у меня такой к вам вопрос. Знаете ли вы примеры каких-то именно украинских игр, да, вот сразу что? Сразу сталкер, да? Сразу следующий слайд. А еще что-то может? Вот смотрите, как четенько, да? Сразу следующий слайд. <свят> Но на самом деле меня могут все обвинить, что типа, ну блин, это же такая седая древность. Да, вот я был в младшей школе, играл в казаков, я уже закончил школу, университет, уже преподаю здесь в университете. А все казаков приводят в пример. Да, сколько же можно? Ну, на самом деле, есть и другие примеры. Не знаю, знаете ли вы или нет, Warface, допустим. Сетевой онлайновый шутер, такой очень мощный, разработан полностью киевским подразделением Крайтека. Где-то как три года, как за релизинг, продолжает успешно работать. Абсолютно полностью разработка велась в киевском офисе, она там и продолжается. В принципе, если так говорить, то даже люди, которые ну, так, хотя бы приблизительно ориентируются в играх, да, там слышали, что такое Assassin's Creed или еще что-то, то, по крайней мере, названия Ubisoft и Crytek, они для вас что-то говорят. Да, это одни из самых крупнейших, один разработчик Crytek, Ubisoft крупнейший издатель э, игр. У них есть полноценное подразделение в Киеве, которые работают, Crytek занимается разработкой, в Ubisoft и они тоже занимаются основным портированием, но тоже занимаются, принимают участие в разработке Assassin's Creed, например, и то есть, работа даже в таких топовых конторах есть. Это не считая где-то, ну, я думаю, около дюжины компаний поменьше, которые занимаются разработкой игр в основном для мобильных устройств. И, ну и если даже не брать во внимание то, что сейчас вы просто можете быть сам себе разработчик, вы открываете какой-то э, App Store или Google Play, все, что вам нужно, это насобирать себе 50 долларов на то, чтобы зарегистрироваться как разработчик, залить туда свою игру, которую вы собрали на своем домашнем компьютере, подключить туда рекламу и уже наслаждаться графиками того, как люди в нее играют. То есть говорить о том, что… Если перспектива работы, перспектива есть как и на себя, так и в какой-то компании. Осталось только научиться. Научиться это делать. И вот вы выбираете себе специальность. Кстати, раз уж все так спрашивают, а есть желающие поступить на FIFT. О, ну, факультет информатики. Ну, что-то связано с программированием. Ну, то есть вам это может быть интересно. Вот вы выбираете специальность, поступаете. Первый курс, вы говорите, я хочу делать игры. Вы приходите на лекцию, и что вы там видите? функция ограничена на отрезке. Вы же, ну где же? Я ведь хотел игры делать. Я, где вот там геймдизайн, где вот там сценарийное дело, там какую-то еще штука. А у вас там что, линейка, алгебра, геометрия, физика и всякая такая штука, которая вообще не совсем похожа на то, чем вам хотелось заниматься. Вообще на сегодня сейчас есть такое мнение, которое много кто продвигает, что вот зачем вообще программистов учить в университете? Можно там какие-то курсы пройти, почитать там чего-то. Зачем тратить пять лет своей жизни, если можно быстро подготовиться, идти работать и сразу прокачиваться? Ну это вполне себе имеет право на жизнь, для, я думаю, для определенных даже каких-то специальностей, там, если вы хотите каком-то вебом заниматься не сильно серьезно. Но вот игры, по моему такому глубокому убеждению, это как раз тот пример э, сферы, деятельности программиста, в котором как раз те знания, которые вы можете получить в университете, где они вам действительно помогут. Потому что так уж сложилось, что на первый взгляд кажется, что игры это что-то несерьезное. Да, то есть вы встречаетесь с своим товарищем, которым вы учились на программиста, он говорит, ну я работаю в банковской сфере, пишу приват за 4. А вы такой, а я пишу игрушку по желейных мишек. Ну и кажется, кто из вас более серьезными делами занимается? Конечно же он. Но с другой стороны игры так уж сложилось, что для того, чтобы написать игру, вам нужно знать очень большое количество разных сфер науки, да, вы должны разбираться там и в геометрии, в разных таких вещах. И вообще так получилось, что именно игры во многом являются передовым таким краем компьютерной науки. Да, то есть вы посмотрите любую там топовую игрушку, да, вы смотрите, сколько там требуется работы людей, какие там используются подходы, техники, алгоритмы. Потом за этим не успевает железо, разработчики выпускают новые видеокарты, да, как сейчас видеокарта вот такого размера уже в системный блок не помещается, там с тремя вентиляторами, отдельным питанием, для того, чтобы только потянуть то, что вам пытается вывести на экран. То есть эта сфера, она во многом находится впереди вот всех этих вещей, и для того, чтобы в ней разбираться, вам действительно пригодятся те вещи, которые вы будете учить в университете. То есть, конечно, вы можете выучить это и самостоятельно. То есть можно там пойти на курсы, но потом же самому вам придется учить и линейку, самому же придется разбираться и в каких-то там теориях вероятности и во всем остальном, хотя именно это та часть, которую в которой университет умеет учить. То есть ну, так уж сложилось, что во всем мире университеты слабо тянутся за какими-то совсем передовыми технологиями. Но, но про фундаментальные вещи вас всегда смогут научить это показать, и вы сможете это потом применить. Главное как раз про это не забывать. Ведь удивительное дело, что… Ой, тут нету слайда. Это Сейчас Секунду. немного странно не та презентация <сíck> <сíck> так вот всего лишь один шаг от того, чтобы вы использовали какие-то просто векторы, ту математику, которую вас учат в университете, да, то есть вы там рисуете какие-то там стрелочки, учите их складывать, учите их вычитать и думаете, ну где же это можно применить? Вот как раз то, о чем был первый доклад. Абстракции. Да? Вот как раз игры это та сфера, которая, в которой вы сможете эти вещи применить. Здесь у меня был запланирован такой красивый слайд с анимацией того, как люди толкаются в очереди. Это то, чем мы занимаемся ну, на моей лекции, да, у нас был пример того, как можно. Смоделировать поток людей, например, очередь, приемную комиссию КПИ. То есть там просто маленькие кружочки, которые толкаются и пытаются продвинуться к очереди, но при этом они у них есть цель того, чтобы они идут по какой-то траектории, и при этом у них есть цель того, чтобы не столкнуться с другими людьми. Это то, что вы можете сделать обладая базовыми знаниями про векторы, больше вам, в принципе, ничего не нужно. В этом даже есть интересная особенность, связанная с тем, что для тех людей, которые приходят искать работу в Game для них важно не забыть то, что они учили на первом курсе. То есть я уверен, что те вещи, про которые я вот рассказываю про то, как там смоделировать машинку, которая не просто возвращается на трассу, да, под прямым углом, потому что это слишком долго. Она, если она вылетает с трассы, она начинает, так примерно, корректировать свое поведение, чтобы, ну, вот где-то впереди выехать на трассу, чтобы же догнать остальных тех, кто уже убежал, то вам это будет легче понять, потому что вы готовитесь к ЗНО, и вы можете, и вы вспомните, что такое скалярный добуток векториф. А пятикурсникам это приходится объяснять по-новой. Потому что они уже поняли, что это не нужно, они это уже забыли, и они это выучивают по-новому. Так вот, именно это та вещь, которую вы сможете здесь научиться, и которую вы просто зная, что это можно применять, вы сможете применять. Остается такой вопрос. Так что же, мне нужно 5 лет учиться, ну, зря закрыли, конечно, мне нужно 5 лет, можно открыть снова, 5 лет учиться в университете, чтобы сделать игру, совсем не обязательно. Абсолютно не обязательно. Уже на первом курсе, уже в сентябре, когда студенты вот у нас на кафедре, ну, на ФИФТе, в общем, на специальности программной инженерии, уже в сентябре мы рассматриваем такую штуку, как Scratch. Это такой простой Scratch — это очень простой визуальный язык программирования, который осваивают даже студенты, которые не были знакомы с программированием в школе, очень быстро. То есть у вас есть просто такой набор блочков, да, там перемещайся, двигайся, поворачивайся, запусти анимацию, и вы это все складываете, запускаете, и у вас это получается. Уже первое задание, которое студенты делают уже в сентябре, — это сделать свою игру на Scratch. Это получается быстро, это получается просто, это получается интересно. Уже с самого начала у вас выходит сделать какой-то шаг в свою собственную разработку. Конечно, это не выглядит так, как Assassin's Creed или еще что-то. Это выглядит больше там, с такими простыми анимациями. Но это уже ваше начало. Вы можете дальше это развивать. И что самое главное, знать, куда можно применить те абстрактные модели, которыми вас будут обучать в течение всего первого курса. Последнее, что я хотел сказать, это вот у меня даже есть там слайд, что в самом крутом университете э, техническом, э, ну, по всем общим видитем меркам, МИТе, Массачусетском технологическом, есть целая лаборатория. Она называется MIT Game Lab. Она крутая тем, что в ней реализуется сразу несколько таких интересных задач. В первую очередь э, там э, помогают студентам получить первый какой-то опыт совместной работы, то есть они разрабатывают какую-то игру, и в ней участвуют программисты, художники, там, проект-менеджеры, они там чем-то занимаются. И с другой стороны, эти сами игры, они являются полезными тем, что они обучающие, они изучают то, как можно применять и графикацию, и геймификацию да, в каких-то сферах образование, то есть это такая интересная лаборатория, в которой реализуется много разных интересных вещей. У нас, к сожалению, такой лаборатории пока нет, пока. Но у нас есть курс, который читаю я, я его читаю на пятом курсе. Называется он «Основа разработки игровых приложений». Но этот курс абсолютно открыт. Он проходит именно здесь, в Белке. Сейчас уже как раз вот заканчивается семестр, я провел последнюю лекцию, прошлый вторник. Но в любом случае в сентябре в следующем, когда вы поступите в КПИ или не поступите в КПИ, можете сюда приходить, слушать, мы будем разбираться с этими вещами и давайте делать игры вместе. Yeah. Может, вопросы? А, вопросы Артему есть? Да. А? Uh, ну, я вообще именно работаю игровым разработчиком, да, то есть у меня есть игры, которые мы выпускали вместе с компанией, в которых мы работали, ну, и, соответственно, какие-то свои там petprojecты, но ну, это такое больше самостоятельное. То есть я, в принципе, да, я пять лет работаю в игровой разработке уже. Какая любимая игра? Uh, любимая? Не, не, не твоя. А, uh, не моя. Ну, я больше любитель всяких таких олдскульных там цивилизаций, всяких там таких вот, где сидишь такой вечером, думаешь, там что-то строишь. Ну, иногда можно и порубиться, что-то повеселое. Это смотря под настроение, да. Да. А какая у вас э, ну, это специальность программной инженерии, это совместная специальность ОТ и АУТС. То есть вы поступаете, я не знаю, как сейчас будет поступление, но это нужно поступать на специальность же, правильно? Да. Программная инженерия, в общем. Да, а вы что? Э, ну, Вопрос об, о том, откуда берется анимация для игр. Имеется в виду, именно когда вы разрабатываете или. Ну, вообще, желательно, желательно, чтобы это был человек, специально обученный, это умеющий. То есть это вот уже. Ну, в КПИ не уверен. Это скорее нужно, ну вот я не думаю, что в КПИ этому как-то учат. Это больше, это больше касается а именно графики, художников. КПИ а дальше то, как вы развиваете навык того, чтобы вашу картинку, которую у вас в КПИ, например, на графике научили нарисовать статично, вы потом развиваете, как ее сделать так, чтобы она красиво двигалась и перемещаете. А статично вы да. Ну, там тоже можно, да. Да, вопрос. Спасибо. ближе ну, но, вообще, еще раз опять-таки именно так чтобы специальность была ближе гейм-деву у вас ну его, наверное не будет да потому что Программисты учат либо по направлению компьютер инжиниринг, да, это вот железо и все остальное, либо компьютер сайенс, это то, что больше про алгоритмы, про все остальное. Компьютер сайенс ближе к играм, потому что ну, игровые разработчики редко когда паяют схемы. Но все равно в компьютер сайенс это огромное поле, которое может быть приложено к играм. Например, там какие-то там графы, вы, конечно, можете их брать и использовать для поиска путей, но это просто куда большая сфера, которая вам ну, просто открывает больше возможностей. Да, да. Кого? А, вопрос о том, учат ли в КПИ 3D-моделеров. Опять-таки, думаю, что не учат. Это, ну, это такая сфера, в которой, ну, понимаете, здесь вам реально достаточно того, чтобы вы какие-то курсы, либо просто самостоятельное изучение. То есть это, в этом нет ничего такого сложного, фундаментального, чтобы научиться там, моделить там, в 3 d Max. Это вот вещи, которые являются ну, более прикладным уровнем, которые, ну, наверное, вы в университете не должны этому учить прямо настолько серьезно. То есть у вас здесь будет куда больше такие фундаментальные знаний, которые вам, ну, вы сможете прикладывать в разных, в разных сферах. Вопросы еще? Я советую всем тем, у кого, кого да, шторкнуло в это, конечно. ловите Артема, он тут до конца. Общайтесь спокойно, всегда открыт к вопросам. Спасибо Все, еще раз. Спасибо.